Так, следующий у нас это зарядник Quick Charge 4.0 от компании GoComa. Имеет один выход. И вот такие вот характеристики. 5 вольт 3 ампер, 9 2 ампер, 12 1,6, ну максимально 18 ватт. Давайте посмотрим. Такой вот зарядник. Весь в пленочках. Красиво блестит. Вот такие у него модели и параметры. Тоже дублированы на самом заряднике. Посмотрим. Я смогу проверить лишь 2 ампера при 5 вольтах. Давайте проверим. Так, что у нас показывает? На выходе 5 вольт 5,11 вольта. Подключим нагрузку. Для начала 1 ампер. Напряжение упало до 5,03 и ток 0,9 показывает или 0,93. Возможно, вот 0,95. Возможно, погрешность самого измерителя. Подключили 2 ампера. Показывает 4,98 вольт и 1,82 ампера. Я думаю, 2 ампера он точно вытянет. Просто здесь погрешность дает сама нагрузка. Потому что не первый раз уже заметил то, что он вместо 2 выдает чуть меньше. Вместо 1 тоже чуть меньше. В общем-то, зарядник добротный. Вот. Комплект у него простой, сам зарядник и в коробке. Все. Quick Charge 4.0. Евро розетка.